Костер прогорает. Алекс пошел за новыми полежками. А тем временем здесь подвалил народ. Наши палатки стоят. Надеюсь, что вечером сюда бухать никто не привалится. Такое бревнышко нашли. Ночью прошел дождь, поэтому все было довольно сырое. Мы разжигали костер сухим хворостом и остатками углей, которые успели просохнуть. Вот такой вот мне рюкзак принес Алекс. В него влез в пакет с продуктами. Вот. Мы замариновали шашлык. Один лоточек куриного филе. Замариновали с луком. Посолили, завязали в пакет. Сейчас нашли здесь шампуры. 2 штуки. Целиковые. Остальные были ломаные. 2,5 шампура нашли. Естественно, только 2 взяли. Вот такое тут кострище. Место, такое прекрасное озеро там впереди. Нас ждет. Еще не купались, но в скором времени будем обязательно, когда поменьше народу будет. Вот. Идти совсем тут близко. 2 километра от полян. Где-то километра 2,5, может быть. Хотя мы дошли, довольно быстро по лесу. Вот.